Гранулированный бальзам с традиционными индийскими травами от заболеваний горла, хрипоты и кашля. Травы, входящие в состав гранул, традиционно известны в аюрведе как эффективное средство для лечения горла и верхних дыхательных путей. В уникальной форме гранулированного бальзама сохранены все полезные вещества лекарственных растений. Это средство оперативно и эффективно справляется с первыми признаками простуды, моментально смягчает горло и облегчает дыхание, снимает отек, воспаление, боль, благотворно влияет на верхние дыхательные пути, отлично освежает дыхание и избавляет от неприятного запаха изо рта. Когда вам это необходимо? Во время простуды и насморка, при ангине, при боли в горле, при инфекции верхних дыхательных путей, при хрипоте, при остром ларингите, при танзелите, при сухом кашле, во время гриппа.